Морський бій триває. Україна впевнено громить ворожі кораблі в которії Чорного моря. На цей раз дрони морський малюк міносували ракетний корабель саму. А перед тим був десантний корабель, підводний човен та два катери. Яка ціль буде наступною, коли впаде Кримський міст? Про це говоримо із військовим експертом, полковником запасу збройних сил України Романом Світаном. Пане Романе, вітаю вас в ефірі Львів Медіа. слава Україні! Героям слава бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я і вам, ну, Напевно, очевидно, в наших противників дуже великі проблеми, зокрема на морі. Тому що ну, так виходить, що ледь не щодня мінус по кораблі. Ну, десь так, по мере, останні кілька днів. Це можливо стало тільки після того. Как... наконец-то зерновая сделка накрылась медным тазом и развязались руки у наших спецслужб, сил обороны и, естественно, военно-морского флота. Только после этого, после того, как были сняты запреты на работу по кораблям российского флота, по портам российского флота, вот это дало возможность уже развиться нашим средствам дальнего обнаружения, уничтожения, которые вот приводят довольно-таки к положительным результатам. И удар по заводу сухому доку в Аджи... заводу принес результат. Вывели из строя, как минимум, можно сказать, вывели из строя большой десантный корабль и ракетоносец, подводный ракетоносец, который кошмарил наше побережье. Ракеты «Калибр», четыре ракеты, которые могла нести эта лодка. Ростов-на-Дне, так сказать, уже эта лодка уже в ближайшее время отстреливать не будет. Ну и естественно удар бэками контриков СБУ Малюка, это Сибэби, только новые модифицированные, которые могут уже работать и в большую волну. Они вчера вывели из строя еще один ракетоносец, то есть идет выполнение задачи по выводу из строя пусковых установок калибров тех ракет, которые могут сейчас отстреливать российские корабли. И вот именно за ними идет охота. Але ми можемо говорити, що полюють не тільки за кораблями, які несуть калібри, тобто те, що для нас е, приносить велику біду і лихо, але й те, що в тимчасово окупованому півострові Крим знищується система ППО противника. Е, тому що, якщо не помиляється друге ППО за місяць, це суттєве ураження, вже немає тріумфу у росіян, і що це нам дає в перспективі? Дело в том, что любая операция наземная, любая наземная операция, она должна начинаться с завоевания господства в воздухе. А завоевание господства в воздухе это начинается с уничтожения ПВО противника, глаз ушей противника, которые далеко видят или далеко слышат. И вот удары и по вышкам бойка в свое время, вот недавно ГУД провела это, зачистку вышек от сидящих систем, удары по радиолокационным системам за горизонтные связи, которые были несколько недель, в течение нескольких недель проведены назад. Уничтожение одного комплекса С-400 «Триумф» на мысе Тарханкут. Вот уничтожение второго комплекса С-400 уже в районе Евпатории. То есть это вот за, выполнение задачи завоевания превосходства в воздухе, а после этой задачи уже могут заходить и самолеты для выполнения боевых задач, и самолеты, и ракеты. И вот э, ракеты, ну, и самолеты мы видим, потому что самолеты, ракеты подносят ближе к, к, к точке удара. И сами ракеты наземного базирования, те же Нептуны они стартуют из земли, то есть это береговой ракетный комплекс. То есть правильный грамотный подход для начала освобождения Крыма. Вот он начинается завоевание превосходства по воздухе. Вот то, что мы сейчас делаем. Я хотіла уточнити, мені важливо почути вашу фахову думку, тому що якщо ми пригадуємо, як знищувалася оцей Москва, яка пішла на дно, цей російський флагман Чорноморського флоту, спочатку були удари безпілотниками, потім полетів Нептун. Коли знищували С-400 Тріумф, теж була така тактика. Спочатку безпілотники вразили очі комплексу, що називається радари та ракети антени, а потім вже підключилися Нептуни. Тобто, це в нас така виходить тактика, яка активно працює. на территории темчасового пивоострова Крым и в, модах, в водах Черного моря? Это общая э, тактика выполнения боевой задачи по уничтожению зенитно-ракетного комплекса. Она просто различается в деталях. Э, в детали это чем заслепляется, каким методом, потому что заслепить можно разными методами. По прямом, прямым ударам беспилотника ракеты по глазам и ушам комплекса по мозгам комплекса, а потом только вывод из строя пусковых установок. Или, допустим, системами радиоэлектронной борьбы это тоже возможно. То есть у нас есть достаточное количество РЭП, причем и беспилотники РЭП, которые несут систему, которая тушит или заслепляет, по крайней мере, или создает достаточное количество ложных целей. У нас есть ракеты, которые очень хорошо себя показали. Вместе с, с, ракетами Storm Shadow нам передавали ракеты IDM-160. А эта ракета – постановщик помех, и именно ее россияне постоянно находят после удара, ну, когда идут удары Storm Shadow. То есть это парный удар, и он довольно-таки эффективный, потому что ракета на несколько секунд может быть, до минуты, полутора создает помехи на экране локатора. И пока оператор или автоматика уберет помехи, то есть включит фильтры, в это время проходят боевые ракеты, которые уже уничтожают мозги системы, естественно, а дальше добивают пусковые установки. То есть механизмы просто разные. А логика, логика действий, да, она такая есть. Ви хотіли вас уточнити? Ми вже раніше якось з вами говорили в нашому ефірі. Лю медіа чи можна знищити кримський міст? Але е, кримський міст, на вашу думку, е, десь буде знищено по Тобто операції, коли буде звільнятися тимчасово окупований Крим, тому що очевидно, що зараз цілі, які є в збройних сил Українах, це все військові об'єкти. Кримський міст теж до нього відноситься, тому що там переправляється як і особовий склад, так і боєприпаси. На якому етапі ви вважаєте, буде знищена ця незаконна споруда в акваторії Чорного моря? Крымский мост это однозначно легальная военная цель, так как через него идет переброска сил средств. Около 30% процентов всего всей военной амуниции, которая попадает в Херсонскую Запорожскую область, идет через Крымский мост. Поэтому его надо было уничтожить еще в прошлом году. Кстати, чем в прошлом году и занималась спецслужба, по-моему. По Контразведка из тогда вопрос решала по поводу подрыва этой машины со взрывчаткой на Печенском мосту. То есть как только возникает такая возможность, его надо выводить из строя, причем разными методами на разное время. Чем меньше он работает, тем меньше боеприпасов в районе Рабутина, в районе Такмака. Ну, то есть это прямая зависимость. И как только у нас появится такая возможность, будет нанесен очередной удар по Крымскому мосту. И сколько их надо будет, они будут наноситься, пока Крымский мост будет работать или пока мы его полностью не выключим из механизма военного объекта. То есть я так думаю, что разные механизмы могут быть основные. Это, конечно, ракеты. То есть основные механизмы, которые могут вывести сейчас уже. Крымский мост строй, это ракеты разного уровня, это может быть баллистические ракеты, это может быть крылатые ракеты, может быть наши произведенные, может быть наших партнеров, это уже не важно. Плюс есть механизмы уничтожения Крымского моста теми же беспилотниками при попадании их в, в, в военные поезда, которые везут топливо или технику боевую, или еще лучше снаряды. То есть удар и детонация тоже выйдет, выведет в мост из строя. Потому механизмов много. Группа от боевых трипангов и заканчивая боевыми ракетами. Пане Романе, якщо можна, дайте загальну характеристику, що відбувається на фронті, тому що міністр оборони країни агресорки Шойгу е, дав публічний коментар, де сказав, що вони по всій лінії знаходяться в активній обороні. Як ви бачите ситуацію? Що чекає на росіян і які їхні дії? Так і є. Як мінімум, по двум направленням у них режим оборони. Причому він сказав, що скоріше всього, все-таки. такая жесткая оборона, они откопались, закопались, откопали в достаточно серьезную линию обороны и, естественно, ее пытаются удержать. Это не активная оборона, это как раз основные линии обороны. Это Херсонское и Запорожское направление. А вот в режиме активной обороны они ведут себя на Донецком направлении. В основном в районе того же Бахмута, от того же Солидара, то есть сейчас там также проводятся некоторые операции наши наступательные, они сейчас перешли в режим активной обороны в районе Донецка, потому что начались наступательные действия украинских войск в районе Маленьки в районе Авдеевки, потому они перешли в режим активной обороны, то есть с контратаками контратакуют, но это считается активная оборона, и у них активная оборона на Луганском направлении, по крайней мере пока. То есть сейчас мы проводим наступательные действия в районе Кременной, пытаемся зачистить этот Торский выступ, а россияне, россиянам приходится контратаковать, как-то удерживать это направление. И сейчас чуть уменьшились интенсивность боев в районе Купенска, Купенска узлового но только за счет того, что россияне копят сейчас силы, разворачиваются в наступательные порядки, то есть они там собирают где-то около полусотни тысяч военнослужащих с техникой, и в ближайшее время, я думаю, до конца месяца, на ней развернут там такую масштабную, я не скажу широкомасштабную, широкомасштабных у них не получится, неким руководить, некому вернее руководить, некому. А вот операции уровня там 10-15 километров по фронту они могут развернуть в районе Куперска, в районе Сватова. Но наши войска готовы, то есть вот мы там перейдем в режим активной обороны. Сейчас удерживаем эти рубежи, туда также стягиваются некоторые наши оперативные резервы, стратегических мы не трогаем, как бы россияне не хотели, чтобы мы туда вывели стратегические резервы. Они ждут своего часа, ждут прорыва и разрыва в режиме обороны противника. Это только тогда будет вводиться основная часть стратегических резервов. А як ви вважаєте, ці війська, які виводить Росія з Білорусі, вони куди підуть? Саме на цей купінсько лиманський напрямок, чи вони а, будуть ставати в оборону в, на межі Донецької Луганської областей, тимчасово окупованих? Вони вже на Луганському напрямку, вони вже давно їх вивели, вони вже через Валуті, вони вже зайшли на Луганське направлення. Ми їх не бачимо там в районі під Купенськом, а от грубо от Куп'янського Районів трігольники валуйки куперсвату. там вони находяться. Ну а за ці части это ж немного там, ну дві-три бригади, і не более до десяти тисяч Угу. Тобто, в принципі, ми можемо говорити, що все-таки вони намагаються дати якісь результати, щось показати росіяни, чи, чи поки що намагаються втримати позиції. Нет, им надо обязательно перед осенними дождями, перед таким естественным затуханием боевых действий показать какую-то положительную динамику для того, чтобы можно было сказать, что они летнюю кампанию 2023 года закончили с каким-то приобретением. То есть такой реваншик организовать и типа повернуть обратно ранее захваченный Купенс, Купинг-Кузловой. Они пытались Лиман вернуть, но уже уже на этой задаче крест поставили. Вот попытаются в междуречье, где-то между Осколом и рекой Жеребец, двинуться со стороны Волгуя, вот в сторону Купенска, вот в этом междуречье двигаться с севера на юг. Другого варианта у них просто нет, где бы можно было наступать и как-то показать хоть какую-то положительную динамику. Ну, очевидно, і ще в зв'язку з тим, як вони втрачають зараз кораблі в акваторії Чорного моря. Їм треба показати десь хоч якусь перемогу. Пане Романе, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Роман Світан, військовий експерт, полковник запасу збройних сил України, був з нами на зв'язку. Пане Романе, спасибі. До свидання.